Мои дорогие братья, многие из вас часто спрашивают: если Аллах создал Вселенную, то не дай Бог, кто создал Аллаха? Ответ кроется в понимании имен Аллаха. Когда мы размышляем о Его божественных атрибутах, истина становится очевидной через простой логический принцип. Одно из имен Аллаха – Аль-Ахад, что означает, что Он абсолютно уникален. Нет ничего подобного Ему. Другое – Аль-Авваль, что значит первый. Тот, у кого нет начала и кто существовал всегда. Теперь давайте подумаем логически. Если С было создано Б, а Б было создано А, то кто создал А? Ответ очевиден. А было создано тем, кто существовал до всего, Аллахом Аль-Авалем. Как бы далеко мы ни возвращались, мы всегда приходим к Аль-Ауаль, Аллаху, тому, кто всегда существовал. Если убрать эту концепцию, мы застрянем в бесконечном цикле вопросов «Кто кого создал?». Этот цикл может закончиться только тогда, когда мы признаем конечную реальность Аль-Ауаль, того, у кого нет начала, кто всегда был.